Добрый вечер, это телеканал Якутия-24, программа «Итоги дня», в студии Влад Давыдов. Смотрите в сегодняшнем выпуске. ПМФ день второй. Какие соглашения подписала делегация Якутии на крупном экономическом форуме в Петербурге? Прямое включение из северной столицы. Старт навигации. В республике повсеместно начинается сезон. Какова готовность сил и средств? ЕГЭ 2021 по стране проходит единый госэкзамен по русскому языку. Как в этом году все организовано? Столетний план развития. В Нерюнгри под таким названием работает стратегическая сессия. Какие звучат идеи и предложения? Местная продукция. Новый цех в Ленском районе начинает работу. Какие готовят изделия и где продают? Из-за сложной пожароопасной обстановки с лесными пожарами и в связи с угрозой населенным пунктам в Нюрбинском районе введен режим чрезвычайной ситуации на территориях Тюмюкского и Кюндядинского наслегов. В местности Эджигян Тюмюкского наслега много дней подряд лес горит на площади 110 гектаров. Расстояние от лесных площадей, занятых огнем, до населенного пункта Маар Нюрбинского улуса составляет всего 4 километра. По периметру лесного пожара трактором проложили противопожарный разрыв. Непростая ситуация выдалась и в Кюндядинском наслеге, где лесной пожар, начавшийся на площади в 3 гектара в местности Нила, перекинулся на новые площади. В названных наслегах ведется беспрерывная круглосуточная работа по тушению огня. У нас действует 3 лесных пожара. В 2 населенным пунктам имеется угроза. Это село Нюрбачан и село Нахсет. В связи с угрозой населенным пунктом село Нюрбачан и Нахсет, или по-другому Хангалас, ведется отселение населения. В настоящее время в этих населенных пунктах сосредоточены силы и средства, пожарная часть, также местное население, водовозка и техники. И ведется борьба с огнем для того, чтобы огонь не попал в населенный пункт. Также лесопожарное формирование проводит работы по тушению лесного пожара в 3 километрах от села Кюкяй Сунтарского улуса. В тушении возгорания участвуют 8 лесных пожарных Якутлесресурса, 11 сотрудников парашютно-десантной пожарной службы авиалесоохраны, также 66 мобилизованных из числа местного населения, а также 15 единиц техники. В настоящее время проведена работа по прокладке противопожарного разрыва трактором по периметру лесного пожара. Работа по тушению лесного пожара осложняется также порывистым ветром. Угрозы населенным пунктам и объектам экономики нет. Сегодня вечером глава Госкомобеспечения Якутии Дмитрий Лепчиков провел оперативное совещание с главами районов по теме лесных пожаров. В данное время по оперативным данным в республике действует всего 12 лесных пожаров на общей площади более 1000 гектаров. Общая группировка лесопожарных формирований МЧС, Якутлесресурса, местного населения составляет около 900 человек и 90 единиц разной техники. По Нюрбинскому улусу авиация МЧС России уже работает. В районе в данное время решается вопрос о переброске личного состава аэромобильной группировки из Сунтарского улуса. Сейчас на пожаре у наслега Нюрбачан задействовано более 150 человек лесоохраны и местного населения, а у села Мар более 100 человек. У обоих населенных пунктов выставлены посты безопасности республиканских огнеборцев. Более напряженная в настоящее время ситуация происходит на территории Нюрбинского района, где действует 3 лесных пожара на общей площади более 480 га. В настоящее время на данных пожарах привлечена авиация МЧС России, дополнительно привлекается бульдозерная техника транспортных предприятий района, а также местное население. В настоящее время ситуация находится на контроле. Энергетики западных электрических сетей Якутскэнерго ведут борьбу с лесными пожарами в охранных зонах высоковольтных линий электропередачи в Верхневилюйском, Ленском и Нюрбинском районах.
Сегодня открытый огонь приблизился к охранной зоне Далыр-Харбала в Верхневилюйском Улусе. Линия электропередачи оказалась повреждена огнем. К защите объектов электросетевого хозяйства от огня были привлечены энергетики Верхневилюйского РЭС. Однако порывистый ветер и, как следствие, стремительное увеличение площади возгорания сделали невозможным дальнейшее проведение противопожарных охранных мероприятий. Как только пожар будет потушен и ситуация не будет представлять угрозу для жизни и здоровья людей, энергетики вновь приступят к ремонту опор и восстановлению электроснабжения. К другим новостям. В республике повсеместно стартует навигационный сезон. В столице провели проверку сил и средств к выполнению предстоящих задач на этот сезон. Это осмотр судов, проверка экипажей и многое другое. Ко всему этому приурочили торжественное поощрение юных героев нашего города. Репортаж Алексея Лукьяненко. На лодочной станции при осмотре сил и средств ГИМС прошла проверка знаний своих функциональных обязанностей личного состава. Проверяли наличие документов, средств защиты, свидетельств на право управления маломерным судном, а также техническое состояние судов и их укомплектованность. Все государственные инспектора готовы к исполнению своих служебных обязанностей. Также были осмотрены наши суда. Суда показали тоже себя технически исправными, к судам никаким нареканиям нету. И данные суда готовы у нас к работе в 2021 году. Сейчас мы видели, что был пробный обкат. Это, так сказать, парад судов. Посмотрели, вспомнили, как оно было. И буквально с завтрашнего дня половина патрульных катеров уже отправляется в рейдовые мероприятия. ГИМС и спасатели к смотру готовы. Главный госинспектор Смирнова. Доклад закончен. Навигационный период у нас в республике уже начался со вчерашнего числа. 7 числа в основном по всей республике откроется. В целом смотр показал общую готовность. Мы прикрытие по всей республике, по всей территории республики готовы. Общее количество плавсредств у нас около 42 будет обеспечивать безопасность людей на водных объектах. Действительно, безопасность людей для сотрудников ГИМС является приоритетом, но что делать, когда спасателей рядом не оказалось? Именно такая история, чуть не обернувшаяся трагедией, случилась 25 апреля. Учащиеся средней школы номер 23 Якутска, гуляя в районе площади Победы, увидели детей, провалившихся под лед. Школьники, не раздумывая, бросились на помощь, после чего совместными усилиями помогли выбраться ребятам из ледяной воды. Как рассказали ребята, героями себя не считают. Видели, как дети бегают с собаками, да. Ну, мы стояли, смотрели, и они провалились. Ну, то они подошли на хрупкий лед, там, где он почти растаял. Мы долго не раздумывали, сразу к ним пошли. Еще я видел рядом с нами какого-то мужчину. Малик побежал так, как он был самый первый. Он пошел сразу за девочкой, вытащил ее и сам упал под лед. Я пошел за Маликом и тоже упал. Я выбрался. Юра пошел к нему поближе. Но он решил, что без палки, то есть ничего особо не сделать. Я взял палку и начал Малика вытаскивать. И тот дядька уже вытащил мальчика. Только в прошлом году в Якутии было зафиксировано 46 смертельных случаев на воде. В целом, по итогам 2020 года произошло 96 опасных случаев на водных объектах. Те, кто остались живы, зачастую были спасены простыми прохожими. Во время построения ребятам торжественно вручили благодарственные письма и ценные подарки, а также прокатили на спасательном судне. Вот такие они, скромные, юные и уже герои. Алексей Лукьяненко, Семен Семенов, Якутск. Республика заняла 10-ю строчку национального рейтинга «Инвестклимата» в регионах России. Об этом сообщили на Петербургском международном экономическом форуме. Как показывает этот рейтинг, Якутия ежегодно улучшает свои позиции. Так, в этом году республика поднялась на 10 мест выше по сравнению с 2020 годом. А, например, в 2019 году регион занимал 22 место рейтинга инвестпривлекательности, в 2018 году 52 место. По информации ТАСС, большинству регионов удалось улучшить свои результаты за счет сокращения времени прохождения различных процедур. Это получение разрешения на стройки, подключение к электросетям, постановка на кадастровый учет, а также благодаря улучшению качества каналов взаимодействия бизнеса и руководства субъекта страны.
Сегодня второй день ПМФ 2021 принимают участие 10 тысяч делегатов из 140 стран мира. Это главная экономическая площадка в России, где встречаются политики, чиновники, бизнес-элиты, обсуждаются стратегически важные инфраструктурные проекты. На форуме активное участие принимает и наша якутская делегация. За всем важным наблюдает наш корреспондент Максим Кардозу. Он на прямой связи со студией из Санкт-Петербурга. Максим, приветствую и передаю тебе слово. Приветствую, Влад. Действительно продолжается работа Петербургского экономического международного форума. И сегодняшний день начался, конечно же, с позитивных, отличных новостей для Якутии. Был опубликован долгожданный список инвестиционного климата в регионах, то есть оценивается действия властей, то есть как они помогают вести малому и среднему бизнесу, как помогают они вести бизнес, то есть не устраивают ли они препоны различные. И вот в прошлом году Якутия попала в 20-ку таких регионов лучших. Ну а в этом мы уже в десятке. Друзья, на первом месте это Москва, Татарстан и Тюмень. И давайте послушаем, за счет чего Якутия попала в десятку. Бизнес позитивно оценил качество и доступность финансовой поддержки в регионе. И мы связываем это с тем, что республика фактически первая среди субъектов Российской Федерации приняла антикризисный пакет мер поддержки субъектов малого и среднего предпринимательства. Всего за 2020 год были оказаны федеральные и региональные меры поддержки на сумму 1 миллиард 400 миллионов рублей. Кроме этого была кредитная поддержка оказана на 3 миллиарда 700 миллионов рублей, и это дало возможность продвинуться в рейтинге. Это первое. Второе, бизнес также позитивно оценил процедуры, связанные с выдачей разрешения на строительство и постановкой земельного участка на кадастровый учет. Вот. А еще в группе показателей, которые связаны с административным давлением на бизнес, также отмечается позитивная динамика. И при этом нужно сказать, что недавно тоже был опубликован административный индекс давления на бизнес. В нем также республика продвинула 72 место на 22 место. Это тоже результат большой работы совместной с федеральными органами власти по регулированию контрольной деятельности. Здесь, в Петербурге, якутская делегация участвует в различных деловых мероприятиях. Это и подписания, и встречи. Сегодня, буквально полчаса назад, завершилась встреча Айсена Николаева, главы Якутии, с послом Японии. И давайте узнаем, чем же интересна стране восходящего солнца наша республика. Я бы сказал, два направления. Первое – экономическое направление. И особенно большой потенциал имеет сотрудничество зеленой экономики. Это общий интерес увеличивается и будет очень интересно. Второе – это сельское хозяйство. И сейчас Япония строит очень большое, гигантское теплица там, Саюри. И даже самое холодное время обеспечит выращивание овощей там. И это внесет свой вклад в улучшение качества жизни там. Это экономическое направление. Второе направление – это, конечно, межрегиональные обмены. Сам господин Николаев посетил Японию в 2018 году, а также приняли участие в Совете губернаторов, который состоялся в Москве в 2018 году. И дальше еще между Японией и Россией идет год межрегиональных обменов. Я надеюсь на активное участие Республики Саха в этом направлении. Ну а сейчас началось главное мероприятие этого форума, пленарное заседание с участием президента России Владимира Путина, где он должен озвучить главные направления развития нашей страны. Влад? Максим, благодарю за подробный репортаж. Это был наш СОПКОР из Санкт-Петербурга. Максим Кардозу на прямой связи с экономического форума в Санкт-Петербурге. Далее к эпидобстановке в республике. 106 человек заразились коронавирусом по Якутии за минувшие сутки. Об этом сообщает оперативный штаб. Из них 67 в Якутске. Что касается районов, то в Хангаласском Улусе 5 случаев за сутки, в Верхневилюйском, Верхоянском, Вилюйском, Мегнокангаласском, Мирнинском по 4. По 3 человека заболели ковидом в Алданском, Ангинском и Намском районах.
Еще в 4 районах выявлено 1-2 заражения. Наступило лето, и на настоящий момент выезжают у нас граждане как из республики в отпуска. Соответственно, большинство субъектов сегодня требует вакцинирования, и люди будут себя чувствовать достаточно более комфортно, если они будут провакцинированы. И кроме того, из города Якутска в районы начали приезжать дети. Обращаю внимание на семьи тех, кому дети приезжают. Безусловно, в наши поликлиники, наши учреждения здравоохранения готовы вас провакцинировать. Поставить прививку на площади неподалеку от торгового центра – это удобно, а главное быстро. Так считают жители Алдана. Идя на работу, домой или в магазин, по пути люди получили первые компоненты вакцины. Выездной пункт вакцинации развернули в центре Алдана. Сюжет Татьяны Вахниной. Несмотря на солнечный день, прием и вакцинирование пациентов проходит в полутьме. Однако недостаток освещения сложности не представляет. Прививочный кабинет оборудован прямо в салоне мобильного центра здоровья. Пункт вакцинации против COVID-19 развернулся в центре города. Я сама всегда ставлю все прививки, я вакцинируюсь, и поэтому всем рекомендую. Особенно у кого есть такие хронические заболевания, которые потом тяжело переносят эту болезнь, то лучше, конечно, провакцинироваться. Выездной пункт вакцинации работал до самого вечера. Недостатков в пациентах не было. Многие шли к специализированному автомобилю целенаправленно. Некоторые получили прививку, что называется, по пути, отправляясь по делам. Такой способ вакцинации алданцы нашли очень удобным. Да, конечно, удобно. Пришел, поставил, не надо в очереди стоять. Но решился, просто болеть не хочется. Вот и все. Вакцина против COVID-19 сохраняет активность в замороженном виде. Многократному оттаиванию она не подлежит. Ампулы содержались в специальном контейнере с хладосодержащими элементами. Первоначально взятое фельдшерами количество препарата быстро закончилось. Сотрудники поликлиники подвезли работающим на выезде коллегам еще 2 десятка доз. Ну да, утром было очень много, активно сразу пришли, да, люди. Проставили где-то 30 доз мы уже поставили. Непосредственно перед инъекцией каждому пациенту надлежало заполнить анкету и пройти осмотр. В выездном пункте процедура вакцинирования проходила по всем правилам. Долго думала, ставить прививку или нет, но так как едем в отпуск, решила поставить, чтобы не было проблем у нас с путешествием, потому что едем в ближнее зарубежье, там, если заболеешь, никто тебе не поможет. Первый компонент вакцины получили несколько десятков алданцев. На вторую инъекцию прививочного цикла люди придут спустя 3 недели. Аналогичный пункт вакцинации против COVID-19 был развернут и в поселке Нижний Куранах. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Алдан. Сегодня мамам малышей, родившихся в День защиты детей, в перинатальном центре вручили подарки в память о минувшем празднике. Всего 1 июня там родились 28 детей, из них 15 мальчиков, 13 девочек. Родители, успевшие придумать имя своему малышу на торжественном мероприятии, получили свидетельство о рождении. Второй день сдачи единого госэкзамена по русскому языку проходит сегодня по России. В 26-й школе Якутска ЕГЭ сдают 120 детей, а в Саха-политехническом лицее 44. Репортаж Дмитрия Тымырова. Во время проведения экзамена запрещается разговаривать, пересаживаться, обмениваться любыми материалами и предметами. В случае нарушения порядка проведения ЕГЭ вы будете удалены с экзамена. Такой инструктаж выслушивают абсолютно все участники единого государственного экзамена. Это обязательные требования к проведению ЕГЭ. У нас 15 аудиторий, 120 детей. Это дети с разных школ города Якутска. Ну, в целом, первый день вчера прошел очень организованно. Никаких апелляций. Все прошло в штатном режиме. Поэтому надеемся, и сегодня очень хорошо пройдет. Подготовка к сдаче ЕГЭ, по словам учителей, начинается с первого дня 11-го года обучения. Поэтому многие выпускники к этому мероприятию приходят уже полностью подготовленные. Но перед экзаменами, как в 9, так и в 11 классах, у нас ведется превентивная работа. Это имеется в виду профилактическая работа, целью того, чтобы снять тревожность у некоторых детей, если она имеется, да, и вселить уверенность, повысить самооценку и вообще позитивное отношение к предстоящим событиям.
Но, несмотря на это, многие выпускники все же волнуются. Первый экзамен – русский язык. Вот. А так, да, волнение присутствует. Когда уже заходишь в кабинет, уже как бы все спокойно, хорошо, более успокаиваешься. Во время проведения ЕГЭ в коридорах и в кабинетах дежурят ответственные наблюдатели. Они с самого начала контролируют ход проведения экзамена. Ну, все инструкции выполняются, да? Здесь есть и психологическая служба, и медицинский кабинет работает. Ну, пока идет по плану. Разные случаи бывают. Из-за волнения боли в животе, слабость, снижение давления или, наоборот, повышение давления. Ну и есть дети тоже инвалиды, которые тут учатся и тоже сдают экзамены. У них тоже может быть обострение хронических заболеваний. С ходом проведения ЕГЭ в школах столицы ознакомился председатель правительства региона Андрей Тарасенко. Он высоко оценил организационные мероприятия. Я считаю, что все условия созданы для сдачи экзаменов. Осталось только детям подтвердить этот статус, что мы в Якутии готовим в действительности и преподавательский состав высокого, профессионалы у нас, ну и дети сами получили какое-то образование, которое достойно. Оценка получилась на ЕГЭ. Самое главное, во всех школах созданы безопасные условия для сдачи единого государственного экзамена с учетом эпидемиологической обстановки в регионе. Проветриваются кабинеты и через каждые 2 часа дезинфицируются. Ну а ребятам осталось ждать только результаты экзамена, которые будут известны 22 июня. Дмитрий Тымыров, Елизавета Васильева, Джулстан Иннокентьев, Семен Семенов, Якутск. Якутские образовательные учреждения среднего специального звена, а также высшую школу музыки в текущем году заканчивают 176 выпускников. В эти дни проходит государственная итоговая аттестация. Таким образом, в колледже культуры и искусств имени Аграфена Макарова экзамены состоятся с 8 по 21 июня в очно-дистанционном формате. В музыкальном колледже имени Марка Жиркова с 1 по 14 июня в дистанционном формате. Высшая школа музыки имени Василия Босикова проведет аттестацию с 3 по 10 июня также в дистанционном формате, а художественное училище имени Петра Романова с 27 мая по 23 июня. 4-5 июня в Нерингре работает стратегическая сессия под названием «Столетний план развития Якутии». Главная цель этого проекта, который охватывает все районы республики, это выявление проблем, существующих на местах, и прием конструктивных предложений по развитию Якутии на 100 лет вперед. Сюжет из Нерингри. Команда из 8 неравнодушных человек проекта «Столетний план развития Якутии» сегодня начала свою работу в столице Южной Якутии. Они являются представителями разных учреждений, министерств, институтов развития. Увидеть воочию людей, с кем мы будем дальше работать, такую миссию они обозначили для себя. Действие, которое мы затеяли, как инициативная группа, должно помочь каждому жителю района, дома, республики почувствовать, что он может управлять. Наша основная задача – понять, чем район отличается от других районов республики, как выглядит культура, на что обращают внимание, какой менталитет. Потому что, надо сказать, что Нерингри, конечно, так же, как и другие районы, район особый. Проект «Столетний план развития Якутии» в Нерингри восприняли с энтузиазмом. После открытия проектного офиса на базе технопарка «Якутия» ни один человек не ушел. Все участники распределились по секциям и пошли обсуждать стратегический план развития района. Сегодня у нас собралось порядка 41 человека на базе технопарка Якутии. Это люди совершенно разные. Мы постарались пригласить людей, которые ранее не принимали участие в подобных сессиях. Это и преподаватели, это и работники наших промышленных предприятий, и предприниматели, студенты, пенсионеры, активисты, зооактивисты. То есть мы пригласили разноплановых людей, чтобы они высказали свои проблемы, какие у них в их сфере есть, и конструктивно с нашими модераторами, экспертами отработали по методу их решения и включение методов этих решений в как раз столетний план развития Якутии.
По мнению инициативной группы, через 1,5 месяца они должны собрать общий свод материалов о развитии Якутии в целом. Результат двухдневной работы в Неренгринском районе войдет в состав общего плана, который должны утвердить в Госсобрании Илтумен в следующем году. Этот документ будет посвящен 100-летнему юбилею Якутской АССР и послужит вектором дальнейшего развития республики. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Неренгри. Цех по переработке местной продукции в Ленском районе начинает работу, и первым на его базе начали выпекать хлеб. В настоящее время реализуют его только в детские сады. Фирменный магазин «Батамайский» выпекают пока 3 вида хлеба, каждого по 100 штук. В ближайшем будущем предприятие планирует расширить ассортимент. Будут стряпань гречневые, красносельские, бородинские и многие другие виды. Также булочки, ватрушки и пирожки. И все постараемся как-то в нашем фирменном магазине потом. И найти сбыт. И в другие магазины тоже будем возить. Сейчас откроется у нас лагерь, будем возить. Потом в сентябре откроются школы. Надеемся, что на школу мы будем возить булочки, пирожки, батоны, растягая, но все, что мы, багеты. Кстати, будем делать багеты. Первый хлеб поступил на прилавок фирменного магазина 1 июня и пришелся по вкусу ленчанам. В продаже появилась и молочная продукция производства «Батамайская», выпущенная в новом цехе. Фестиваль короткометражных фильмов «Республика кино» пройдет в столице 26-29 августа. Участие в конкурсном отборе в очной и заочной форме могут принять как профессионалы, так и любители. Отбор фильмов пройдет по 3 направлениям – игровое, документальное и анимационное кино. Победители получат денежные призы. Прием заявок и работ пройдет на сайте кинокомпании «Сахафильм» до 31 июля включительно. Россиян ожидают 10-дневные новогодние каникулы в 2022 году. Это с 31 декабря 2021 года по 9 января 2022 года. Последний день следующего года также будет выходным, поскольку выпадает на субботу, заявил в интервью ТАСС министр труда и соцзащиты России Антон Котяков. Что касается майских праздников, то у нас и на первые числа, и на 9 мая будет по 4 выходных дня. Соответственно, это позволит нашим гражданам немножко отвлечься от повседневных рабочих будней, добавил министр. В заключении о погоде: местами грозы, высокую пожароопасность леса прогнозируют в нескольких районах республики 5 и 6 июня. Так, грозы с порывистым ветром до 17 до 22 метров в секунду ожидаются в Мирнинском, Ленском, Верхоянском, Кобяйском, Устьянском районах, а также в Вилюйской группе районов завтра, 5 июня. Кроме того, 5 и 6 числа в Нербинском, Верхневилюйском, Вилюйском и на западе Ленского районов прогнозируют установление высокого 4 класса пожароопасности леса. Таковы итоги дня сегодня. Смотрите телеканал Якутия-24, будьте всегда в курсе.